возможно, вот для именно представителей громад это действительно и важнее, потому что в данном случае они смогли снова воспользоваться, как сказать, не только своей головой или головами и мозгами многих своих коллег регионов и определить опять-таки новые какие-то задачи, сделать первые шаги по решению этих новых проблем и задач, которые есть у них в регионе. Скажем так, я лично наверное, не столько э, заинтересован накоплением прошлого опыта, как все-таки смотрит вперед. Смотрит вперед, ищет вот там все эти, так сказать, все возможности видит не в прошлом, а все-таки в будущем. Поэтому лично мне было очень интересно и поучаствовать непосредственно в работе групп, пообщаться в кулуарах, где уже вот мы и услышали о том опыте каждой громады, которые рассказывали о том, что в таком словесном варианте вербальном получили. Я считаю, что, э, опять-таки, начну закончить тем, с чего начала. Мне повезло, что я стала участником этого мероприятия и вообще этого проекта.